В эфире «Актуальное интервью». В пострадавших от паводка на районах Якутии продолжаются ремонтно-восстановительные работы. Одним из наиболее пострадавших секторов, скажем так, стали дороги. И сколько километров дорог республиканского значения пострадали от паводка? Каков ущерб, причиненный стихией? Мы об этом поговорим с генеральным директором управления автомобильных дорог республики Николаем Сивцевым. Николай Титович, здравствуйте. Доброе утро. Собственно, какие дороги больше всего пострадали от стихии, от паводка в этом году? Ну, все, наверное, в курсе, все слышат, что больше всего у нас, точнее, одним из самых первых это был у нас Амгинский район. Ну и следом по реке Амге, ниже по течению реки Амга, Чурапчинский район, Татинский район, затем уже Алдан, Ущмайский район, Тампонский, Усть-Алданский район, затем Лена. Там больше всего у нас Кобяйский район пострадал. Ну вот по региональным дорогам, где разрушение прям вот колоссальное, можно сказать? Так, ну на сегодняшний день подсчитанная сумма ущерба по дорогам республиканского значения составляет 115 миллионов рублей. Больше всего сумма в Татинском районе. Ну, она сложилась за счет того, что там пострадал сильно один мостовой переход, который надо практически полностью перестраивать. Амгинский район, Кобяйский район, там где две дороги у нас. Ну, вот эти вот районы именно по сумме ущерба это самая большая сумма ущерба по этим районам. Ну вот говоря про Амгу, автомобильную трассу, когда там планируется завершение ремонтных работ, начались ли они уже? Так, ну вообще по всем дорогам республиканского значения, которые пострадали от паводка, проезд был обеспечен практически сразу после спада воды. Сейчас идут работы по доведению уже до нормативов. Запланировано окончание всех работ, завершение до 31 августа. То есть это полностью привести в нормальное состояние дороги, там, где разрушены мосты, поставить пока временные сооружения мосты, установить трубы, укрепить дорогу. Ну, то есть полностью все, полное завершение работ запланировано до 31 августа. Но фактически проезд там уже есть? Проезд есть по всем направлениям, ну, кроме колымской группы районов, потому что там вода только пошла на спад. Но когда она спадет, также, я так понимаю, фактически будет проезд разрешен. А вот не станут ли нынешние повреждения препятствием для завершения строительства вот оставшегося участка Амга-Усть-Мая? Потому что восстановление дорожного полотна немалых средств требует? Мы это тоже прекрасно понимаем. На основных участках дороги, строящейся дороги, подтопления не было. Был подтоплен один участок прямо перед самой рекой Амга, небольшой участок был подтоплен. Там, да, действительно смыло весь тот объем работы, который был сделан в прошлом году. Сейчас работаем со страховой компанией по возмещению ущерба. Уже начали работы, продолжаем работы по самому строительству этой дороги. Опасений, что это повлияет каким-то образом на сроки, у нас нету. А сколько осталось достроить километров до завершения? Фактически люди, которые там ездят, мы сами там видим, по насыпи осталось там буквально 2,5-3 километра досыпать дорогу. Но это я имею в виду именно по насыпи, там, где могут машины ездить. Но до конца года мы должны полностью все это завершить. А в одной участке у нас 20 километров в этом году. То есть завершается строительство на 20-километровом участке последнем. И мостовой переход. Ну вот есть такая еще ежегодная тенденция, то есть не обязательно паводковых вод, да, из рек, то есть иногда сильные ливневые явления какие-то происходят. Вот в 2014 году на трассе пострадало 60 километров дорожного полотна, ранее годом до этого 175 километров, и по дороге Амга, естественно, мы говорим. И вот ежегодно есть риск, что вода опять повредит дорогу. Какие-то технологии можно использовать, чтобы минимизировать вот этот риск? Ну, во-первых, хочу сказать, что те участки, которые в 2013-2014 году пострадали, то, что вы говорите, они, естественно, были полностью восстановлены. И после этого эти участки уже не страдают. То есть мы их привели в порядок, там, где надо, установили трубы, построили новые мосты. То есть эти участки в полном порядке. В этом году подтопление произошло от заторов на реке Амга. То есть пострадали прибрежные участки, которые на реке Амга. Они никаким образом друг с другом не связаны. То, что вы говорите, какие технологии, они очень простые, они известны давно. Нормально укрепить дорогу, нормальные водопропускные сооружения, то есть трубы, чтобы они справлялись с потоком воды. Расчет грамотный должен быть сделан, какая вода там будет. Ну, допустим, в этом году во многих районах, и на Амге, и на Лене, был исторический максимум уровня воды. То есть такого уровня воды не было никогда в жизни.
нашей жизни. Как бы такое предугадать тоже очень сложно, но при проектировании новой дороги или при восстановлении мы берем в расчет уровни, берем период 100 лет предыдущий. То есть за предыдущие 100 лет какой был уровень максимальный, мы на этот уровень и рассчитываем. Все эти свои защитные сооружения. То есть те же самые исторические максимумы, просто в этом Да, году они да. были, да, как было сказано, и мы об этом сами говорили не раз, они были превышены. А вот какая ситуация по другим пострадавшим от паводка дорогам сейчас? То есть, опять же, сколько там осталось восстановить, до каких сроков, до 31 августа вы сказали? Да, это 31 августа, это по всем дорогам сроки восстановления. Ну, проезд, как я уже сказал, обеспечен везде. Ну, где-то, может быть, не очень хороший, но до 31 августа мы точно все сделаем, все работы должны быть закончены. Мгм. Ну и можно поговорить сейчас уже просто о дорожном хозяйстве в принципе нашего региона, то есть какие-то, может быть, запланированы ремонты, строительство дорог в этом году, сколько нового полотна будет положено, какие участки будут, с чего ожидать, так сказать. Так, ну, только что уже обговорили, что мы заканчиваем в этом году, наконец, достраиваем участок Амгау-Усьмая, то есть до Усьмая у нас будет круглогодичный проезд. Продолжаем строительство дороги Кобяй, в этом году сдаем там 10-километровый участок. Начинаем оставшиеся 30 километров участок и мостовой переход через реку Тюгене. В этом году мы все это планируем начать и до 2020 года закончить строительство дороги Кобяй. Продолжаем строительство дороги Абалах в Мегино-Кангласском районе. Это от села Табага в сторону санатория Абалах. Ремонтами также мы продолжаем ремонтные работы. Ну, ремонтную программу, естественно, нам в связи с паводком пришлось немножко сократить, но основные объемы все остались. Мы продолжаем ремонты в Уселданском районе, в Намском районе, в Кобяйском районе. Ну, то есть программа именно в объемах немножечко там получилось денег поменьше, потому что пришлось отвлечь на паводок, но основные объемы, основные работы, которые были запланированы, они все будут сделаны. А по финансированию больше всего куда уходит сейчас, на какой район? Именно по строительству это у нас, естественно, дорога Амга, Амгинский, Усьмайский район, потому что в этом году в завершении, то есть наибольший объем работы. Помимо вот в дороге Амга. Вообще у нас два приоритетных направления строительства дорог. Это дорога Амга, которую мы заканчиваем в этом году, и дорога Кобяй. Вот эти два направления, там сконцентрировано наибольшее количество денежных средств. Общая сумма у нас 1 миллиард рублей на строительство дорог. Ну вот смотрите, в Нерюнгринском районе была ситуация, что, если не ошибаюсь, до Беркакита, по-моему, строилась дорога в прошлом году подрядчиком, в этом году они ее начали переделывать, то есть там были какие-то нарушения найдены. Об этом тоже хотелось немножко узнать. Скорее всего, это дорога федерального значения, это дорога Лена, то есть они подчиняются напрямую Москве, но есть такое понятие, как гарантийный срок. То есть на земполотно там до 8, до 10 лет, на верхнее, на само покрытие там до 5 лет. То есть в этот период подрядчик, если выявляются какие-то нарушения, там, недостатки, он за свой счет, естественно, все это дело устраняет и исправляет. Кстати, за свой счет стоит отметить. Да, собственно, в этой ситуации тоже за свой счет они исправляют. Вот хотелось бы еще поговорить о классности дорог. То есть существуют разные классы дорог, как и муниципального, так и регионального значения. Да. Какие у нас сегодня более распространены? То есть насколько вообще, если это усугубить, не усугубить, утрированно сказать, вопрос, то есть насколько классные у нас дороги? Ну, не классы называются, это техническая категория дороги. Именно по республиканским дорогам, по дорогам республиканского значения у нас преобладает, естественно, 4-я категория. Ну и автозимники. Автозимники у нас, ну, это временные сооружения, они только зимой действуют. У нас половина дорог – это автозимники по северам. Федеральные дороги практически все сейчас переводятся уже в 3-ю категорию. Ну, видите, вот на Нерюнгре дорога как улучшается, в Вилюй как делается, на Колыме ведутся очень большой объем работ. То есть федеральные дороги у нас практически все 3-й категории, это наивысшие у нас пока в республике, 3-я категория. Республиканские 4-й категории, 5-й категории, муниципальные, ну, в основном все 5-й категории технические. Собственно, в чем разница, ну и вообще какие техническими параметрами обладают 3-я и 4-я категории? Ну, там, чем выше категория, тем выше требования к ширине дороги, к обустройству дороги, откосы. Зависит, естественно, от интенсивности движения. То есть, насколько, чем выше интенсивность движения, тем выше требования к самой дороге и тем выше категория дороги. Такой вопрос: кто осуществляет контроль за строительством дорог, вот республиканское, опять же, значение? То есть кто проверяет,
правильно ли все построено, все ли технические соблюдены требования. Ну, в первую очередь, естественно, это мы как заказчики, то есть мы являемся заказчиками по строительству дорог. Естественно, наши специалисты все это дело и проверяют. Ну, кроме нас, мы, кроме того, привлекаем и сторонний строительный контроль, независимые организации. Плюс у нас есть структура Госстройнадзор, который также нас контролирует. Все проекты наши проходят государственную экспертизу. Ну, то есть контроль имеется, и он довольно-таки серьезный. С нашей стороны, в первую очередь, как заказчика, у нас есть собственная лаборатория, есть приборы, которыми мы все это можем померить. И плотность, и ровность, ну, все параметры дороги мы имеем возможность измерить, есть соответствующее оборудование. Ну и вот такой немного, может быть, провокационный вопрос, конечно же. Но вот все всегда, ну, как бы, это классика, может быть, даже в нашей стране, что все всегда жалуются на плохие дороги. Но в сравнении, допустим, с другими регионами, как ситуация обстоит сегодня в Якутии? Дальневосточных, вот как минимум в макрорегионе. Ну, не буду говорить, конечно, что у нас дороги идеальные. Проблемы у нас, естественно, есть. Связаны они прежде всего с нашими климатическими особенностями. Ну, само собой. Во вторую очередь с финансированием. Ну, то есть для того, чтобы привести все дороги в порядок, ну, необходимо очень большое количество средств, которых на сегодняшний день в республике, ну, скажем так, сложно. Вот поэтому, чтобы вот этот вопрос именно решить как можно быстрее, мы очень плотно работаем с Федеральным дорожным агентством, с Росавтодором. Кстати говоря, вот на этот поводок буквально сейчас работает комиссия Росавтодора, проверяет все эти наши объемы с тем, чтобы потом выделить, возместить на все наши затраты на восстановление вот этих вот дорог уже из федерального бюджета. То есть у нас есть какие-то проблемы, но они сугубо объективные. Это Да, климат, финансирование. Николай Титович, спасибо большое, что пришли, ответили на наши вопросы. Надеюсь, все планы, которые поставлены на этот год, в том числе по завершению строительства АМГА-8, будут завершены, все получится. И удачи вам в вашей работе. Я напомню, это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.